Діти, сьогодні ми з вами зібралися в приміщенні сільської ради села Черняхівки і познайомимося з вже головою сільської ради Суровим Дмитром Матвійовичем. Він нам розкаже про те, як влаштоване органи місцевого самоврядування у селі, і ну, ви зможете задати запитання, які ви підготували вдома, і дізнатися більше про життя рідного села. Э, уважаемые дети, значит, э, сельская рада, Чернихивская сельская рада, которая находится на территории нашего села, значит, наличие два, два села. Это село Лесовые и село Чернихив. Значит, э, осуществление всех законов, которые мы выполняем, это есть как бы закон нашей конституции, основной закон нашего государства, и мы обязаны его соблюдать. Значит, те законы, которые, значит, нам приходят из кабинета министров, они регистрируются здесь, значит, у нежиловодческой районной державной администрации, спускаются нам, а мы потом уже их путем значит, деканавчего комитета, депутатского корпуса, их как бы, значит, уже есть, их в жизнь. Вот. Ну, если есть, собственно, такие вопросы, давайте. И тогда я подготовывала запитвания? Прошу запитните. Через сегодняшний год. Значит, уличный комитет у нас нема уличного комитета. Почему? Потому что эту роль выполняет у нас Виканку. И депутаты, те, которые у нас каждая улица разбита на депутатские округа. И значит вот эти депутаты по своим округам, они, значит, вот это осуществляют вот эти все вопросы. Значит, у нас был прошел уже последний реконком, Там были в основном питания, значит, конец года. В бухгалтерии были значит, сделаны финансовые просчеты, не просчеты, а подсчеты грошей. И у нас выявились залишки, которые мы согласно значит, финансовому положению нашей сельской рады мы имеем право их, значит, сделать помощь тем людям, которые богатодитные, малообеспеченные. Что мы сделали? Мы, значит, где-то в пределах 14 человек им сделали деньги. Как вы решили важные важное питание обсудить? процедуры Ну, вы имеете в виду это, если какие-то мероприятия по поводу праздничных или как? Ну, не обязательно. И праздничные, там, и святковые, и, возможно, какие-то вопросы, ну, я не знаю, возможно, там, или то дорогу облаштовать, или что-то чи... Значит, чистить снег дела почистить. А? снег дела почистить. Ну, если, скажем, по поводу... Очистки зимой дорог на сегодняшний день у нас чистить некому, но мы выходим из этого положения таким образом. Я уже раньше говорил, что у нас есть инвестор, дружба нова, которая значит, с нами заключила социальную уходу. Они нам, значит, дают скажем, 50 литров этого дизельного топлива, а голова уже своим трактором осуществляет очистку дороги. Вот. Если бы у нас был инвестор, который находился вот именно в нашем селе, мы бы тогда через него бы действовали. Mm -hmm. а... ради на выборах, чи органы? Нет, голову сельской рады, значит... Выбирают обязательно на выборах местных советов. Вот. Я был избран на пять роков. Вот это в 2015 году Верховная Рада будет там уточнять. Пять вот. років исполнится в октябре месяце следующего года. Давайте еще, если есть. Представниками каких политических партий я в экономе сельской Рады?